Зайдем, ребят, сейчас в столовую, посмотрим, что в столовой. О, столики заняты, вижу. О, прикольно. Столики новые. Сюда, что ли? Присядем. И те же самые. Я взяла окрошку, компот, салат «Цезарь» и вышла на 380 рублей. Цены, конечно, по сравнению с прошлым годом стали повыше, но это все еще остается не самым недорогим кафе, даже столовое кафе, я не знаю как. Сейчас попробуем, тоже качество осталось или нет.